самый большой факап в твоем деле? В бизнесе? Да. Факап, самый большой факап – это когда я позарилась на большие деньги, на большие легкие деньги. Когда легко пришел проект на крупный чек, и мне легко удалось продать на очень большой чек проект, и когда они легко согласились, я не перепроверяла, кто собственник, что там дальше и так далее, лишь бы продать. И вот, когда я увидела вот эти вот большие деньги, это измерялось в миллионах, я такая, все, надо брать. И они соглашаются, мы получаем первую предоплату, и дальше это вылилось в то, что я ничего не проверила в этом проекте. Ни людей, ничего. И это оказалось на выходе, мне обернулось очень печальным уроком. Мне хотели почку вырезать, чтобы я отдала почку им в виде кэша наличными. Там очень серьезные, сложные ребята оказались, которые решили вообще все это кинуть, меня на деньги, и вылилось это не туда.